розеткой. Пишется поэтапно. Задний план выполняем по сырому, по сырой бумаге, то есть смачиваем лист и пишем аля прима, оставляя розетку белым. Средний план. Немножко техники лессировки, так как ткань имеет, хоть и не ярко выраженный, но узорчатый рисунок и такую вот интересную структуру. И сложно очень подсветить. И передний план. Это лимончик. Это кисти и это куши, мы пишем в технике лессировка, то есть создавая тем самым в своей работе среду, чтобы настолько прописывая передний план, чтобы можно было предметы, находящиеся вот на переднем плане, как бы потрогать руками. Я, Мельникова Елена Ивановна, преподаватель Краматорской художественной школы, занимаюсь современной живописью. Работаю в технике акварели, в технике батик и в технике масляной живописи. Сейчас у нас урок живописи. Мы работаем над учебным натюрмортом с гипсовой розеткой. Группа очень удивительная, веселая, работоспособная. Группа состоит из девочек. Ввиду того, что на школе отключили отопление, вот уже несколько дней, мы работаем одетые, и поэтому на занятии присутствует ровно третья часть группы. Девчонки очень талантливые. Вот. Юля, Ульяна и Лера, они работают более-менее самостоятельно, достигая поставленного мною результата. Для того, чтобы видеть соседний предмет, нужно иметь представление о композиционном центре. Вот если выбираешь главный предмет, вот то, на что ты будешь обращать внимание, вот представьте, что писать все остальные предметы нужно, смотря на вот этот предмет. Он тогда будет среди. А потому что если вы, допустим, хорошо прописывая задний план, а потом спускаясь вниз и понимаете, что но ну, невозможно так классно прописать передний план, как уже взять задний план. И тогда работа разваливается на части. Понятно? Угу. Поэтому, в общем-то, я за поэтапное ведение работы. И Хотя, э, вот Рубенс отличался тем, что он мог работу начинать с мизинца левой ноги. То есть, э, и делая там какую-то деталь, очень даже полностью прописывая. Но, однако, такое могут себе позволить жить. либо талантливые очень люди, либо те люди, у которых за плечами очень большой жизненный путь, как художника. Ульяна, скажи, пожалуйста, нравится ли тебе учиться в художественной школе? Да, мне очень нравится учиться в художественной школе и очень нравится живопись. И она больше всех меня привлекает. Живопись меня поднимает настроение. Пожалуйста, каким образом ты попала в художественную школу? Почему ну, ты учишься в художественной школе, а не музыкальной или там на спортивной гимнастике? Ну, рисовать мне вообще нравилось с детства. И вот родители меня подтолкнули, сказали, что э, есть у нас в городе художественная школа. И тем самым я пошла в художественную школу. Есть очень дружный коллектив. И рисовать мне очень нравится. А что именно тебе нравится больше ну, всего больше рисовать? Всего мне нравится графика, живопись также. Ну, нравится рисовать что-нибудь такое графическое более. Черно-белое или цветное? Цветное. А какие темы тебе больше всего нравятся? Я ну, самом на конкурсе Шевченковский, православная Украина. Ну, конечно, больше мне нравится рисовать одежду. Как бы свой дальнейший жизненный путь собираюсь, возможно, идти модельером. И где ты хочешь учиться дальше? По Харьковском, Киевском или в других вузах Украины. То есть ты еще не определилась. Валерия, расскажи, пожалуйста, что ты делаешь здесь сегодня? Зачем ты сюда пришла? Интересный вопрос. Ну, я сюда хожу, чтобы рисовать, общаться, получать от этого удовольствие. И сколько лет ты уже этим занимаешься? Удовольствие? В пятом классе уже я. То есть у вас выпускной класс в этом году, да? Нет, через год. А -а -а. А чему ты научилась за эти пять лет? В принципе, всему. А, научилась рисовать, гармонировать цвета, правильно вести работу. А чему бы ты хотела еще научиться? Наверное, большему мастерству. И а в чем? Мастерстве. А в чем, на твой взгляд, заключается большее мастерство? В живописи в композиции. Рисунки. А вот я слышу, все речь идет о живописи, о композиции, вот, а вот там скульптура, например, вас не привлекает такой вид искусства? Ну как бы это интересно, но это очень сложно. Ага. То есть вас запугали скульптуры и вы ее боитесь? слегка. Что накануне нового года ты хотела бы пожелать своим учителям? Во-первых, во-первых, я хотела бы услышать, кто твои любимые учителя? Вот. И что бы ты хотела им пожелать? Ну, все учителя художественной школы это мои любимые. А хотела бы пожелать им всего самого хорошего и, конечно же, большого терпения.